друзья. Хоть сегодня и 25 градусов, но это обманчиво в Сибири. Начинаем потихонечку готовиться к зиме. Вот таким вот образом бумажным скотчем обклеил арочки. Решил обновить здесь резину жидкую. Поскольку за сезон, за зимний особенно, с камнями и со щебнем, это все облетает. Вот таким вот скотчем бумажным все это лепится за одну минуту. Ну и, конечно же, наша любимая жидкая резина, черная, оставалась у меня с прошлого года, где-то треть баллона еще. Обновлю арки. Поскольку зимой дороги у нас посыпают дробленкой, все этот щебень этот весь летит по аркам. Вот таким вот образом обклеиваем и начинаем жидкой резиной потихонечку, сильно не распыляя, чтобы это не садилось на внешнюю сторону. Скотч работает как экран. Таким вот образом. Полностью арочку проходим. И так каждую. Вот. Сейчас, если удалить скотч, получается вот такой вот вид. То, что это неровности, сейчас бензинчиком это удалить можно потихонечку. И все. В общем, такой, как тень создается, вид имеет. С белого на черный резкий переход. Ну и плюс арка защищена от постоянного вот этого щебня. Потому что зимняя резина, к тому же, она еще цепляет собой. Гребет, цепляет. И довольно активно здесь обстрел происходит крыла. Также на крышке багажника, где ржавый налет появляется, вот здесь обезжиривателем пройду. И тоже жидкой резиной бесцветной. Пока что так. На вот этом гребешке также все протер обезжиривателем, убрал всю, весь налет ржавый. Также пройду жидкой резиной. Снизу вот черная резина еще оставалась после арок. Вот этот тоже шов прошелся весь. Обновил, где здесь что облупилось. Вот здесь под ручником, под тросом тоже натирает. Там обезжирил, тоже туда жидкой резины черной налил. Там металл белый, он не ржавеет. Видимо, есть какая-то обработка металла. Также вот мовиль оставался у меня, полбаллона. Немного такие скрытые полостя прошел. Багажник, капот, крылья передние, там двери. Обновил все покрытие. Ну, собственно, на этом и все. Подготовка к зиме закончена. Еще нужно будет снять, обслужить аккумулятор. Подзарядить его, чтобы он постоял хотя бы сутки. А лучше двое. Погонять. Ну и, собственно, и все на этом. Всем счастливо.